Здравствуйте, ребята! Предлагаю рассмотреть красивых птиц и вспомнить их названия. Верно, воробей. Молодцы, дятел. Умнички, синица. Голубь, верно. А эта птица как называется? Правильно, попугай. Ребята, как вы думаете, почему именно попугаев часто заводит человек у себя в доме? Да, они неприхотливы, хорошо приживаются в неволе, очень любят общаться с человеком, клюют разнообразный корм, внимательно слушают речь человека, хорошо поддаются дрессировке, любят общаться друг с другом. Ребята, а чтобы попугайчики чувствовали себя достаточно хорошо в неволе, какие условия необходимо им создать? Как вы думаете? Да, им нужна просторная клетка, кормушка с разнообразным кормом, поильник с чистой водой, разнообразные жердочки, игрушки, качельки, зеркальце. Любят лазить они по поверхностям, нужны лесенки. Попугайчики – чистюли, чистят перышки по утрам. Любят перелетать с места на место, расправив крылышки. Любят лазить по различным лесенкам. Очень общительные птички. Ребята, а как вы думаете, как можно догадаться, что попугайчик заболел? Да, он малоактивен, у него не блестят перышки. Он все время сидит внизу клетки, не хочет кушать и пить. А для того, чтобы птичка была всегда здорова, ей нужен разнообразный корм, кусочки фруктов, разнообразная зелень. Тогда птичка будет всегда здорова и активна. Ребята, а как вы думаете, как спят птички? Прижавшись друг к другу, спрятав голову под крылышки. Но они очень любят играть, лазя по разным поверхностям. Для этого им нужны разнообразные игрушки. Вот почему человек заводит попугайчика, потому что это очень забавные и задорные птицы. У меня не так давно тоже появился попугай. Зовут его Пудрик. Он беленький, маленький птенец, но очень активный. Любит летать, двигаться, хорошо кушает, пьет водичку и пытается с нами общаться. Вот такие замечательные птицы – попугаи.